mysterious, addicting, and stunningly beautiful. Siberia. A land of shadows in the taiga. A land of steppe, sun, and mountain winds. A land of quiet lakes, timid streams, and wayward rivers. We can't help falling in love with you. Infinitely white and longed for, frosty and snowy, often harsh, but always magnificent in its formidable power. Winter. This is what gives the word Siberia its true meaning. Winter. Our way of life and a source of our strength. This is our winter. In the middle of Russia, within the heart of Siberia, where the giant Yenisei breaks the shackles of the Sayan Mountains, we built our beautiful city. Strong, like a real Siberian, and businesslike, as all big cities, but always young. Krasnoyarsk. We are growing, building bridges connecting our riverbanks and bridges connecting people and nations. Experiencing the mysteries of nature, we discover ourselves. We are studying. We are living. Remote and mystical for the whole world. But for us, Siberia is just home. A land of breathtaking beauty. The land we know and love. We understand the delight and wonder of our guests. We are near everyone who wants to see, feel, and discover Siberia with us. These will be the most important days of the year. Days of snow, ice, days of passion and victories. There'll be hot days. Universiad. Wintry, snowy, but the warmest and friendliest. Universiad with the soul of Siberia. We understand what we want and we know how to do this. And we're confident in our strength. Every day, every hour, we are preparing. We're making a Universiad which we'll be proud of. We're creating a winter that everyone will remember, and we're doing this as only we can. Russia, Siberia, Krasnoyarsk, Winter Universiad 2019. This is our winter. Real winter. Сегодня у нас Алексин 2016, чемпионат мира среди студентов по спортивному ориентированию на лыжах. Примерно 10 минут остается до старта, about 10 minutes before the start. So we invite sportsmen with the first numbers for the GPS. Мы приглашаем первых номеров спортсменов, мужчин, прежде всего, для того, чтобы забрать свои GPS. Чуть больше, предположительно, чуть около 10 минут остается до старта. We invite men for the GPS about 10 minutes before the start. И за 5 минут до старта спортсмены должны стоять уже здесь, на первой стартовой линии. 5 минут до этого момента у спортсменов остается. Будьте внимательны, не опаздывайте. So it is 4 minutes for the first runners to be in the start corridors. 4 minutes. It is 5 minutes before your start. You must be here in the start
corridor, to take the GPS tracking device and to prepare yourself for the start position. 4 минуты у нас остается до того момента, как первые спортсмены здесь на предстартовой, первые предстартовые линии окажутся. И самое время еще раз назвать тех, кто у нас готовится стартовать. Еще раз напоминаю, что сегодня соревнования проходят в формате гонки преследования. Довольно уникальный старт для соревнований по спортивному ориентированию, но один из самых зрелищных и интересных. Соответственно, на дистанцию спортсмены уходят в соответствии с гандикапом, полученным накануне по итогам спринтерских соревнований. И у мужчин первый стартовый номер сегодня у чемпиона вчерашнего Станимира Беломажева, первого номера мирового рейтинга из Болгарии. Дальше с 5-секундным отставанием Юрий Языков из Белоруссии на дистанцию отправится. Дальше одновременно стартуют Томас Котра и Якуб Шкода из Финляндии и Чешской Республики. Соответственно, 30 секунд будет уступать лидеру Миса Тумала, Финляндия. И дальше на 43-44 секунде на дистанцию отправятся сразу 4 ориентировщика. Юрий Юситала, Кивленнис Райва, Йорген Хоген Мецлен и Александр Злобин из России. So be attention, dear participants. It is 3 minutes left for the first runners to be in the start. According yesterday's competitions, the first number and the first start will be for Stanimir Belomazhev from Bulgaria. He is a champion yesterday's, will have the zero start positions. He will be the leader and the first starter. Behind him, 5 seconds, Yuri Yazykov from Belarus. And then 21 seconds, two runners, Kotro Thomas from Finland and Jakub Škoda from Czech Republic. Then 30 seconds, Misa Tuomola from Finland. Then 43 seconds, three runners together. Juri Jussitala from Finland, Raivo Kivlings from Latvia, Jorgen Haugen Matslin from Norway. 44 seconds, Alexander Zlobin from Russia. 47 seconds, Ivan Povashev from Russia. 50 seconds, Sandra Trutman from Switzerland. 51 seconds, Tero Linnamia from Finland. And 57 seconds, Bjornar Kvale from Norway. You can see then 13 runners starting in 1 minute. So it will be very, very interesting and tough stuff. It is only 1 minute left for the first runners to be in starting corridor. So please pay attention that all the runners who started in the first minutes must be already here in the start. Я за оставшиеся буквально несколько минут до старта подчеркну еще раз, во-первых, поприветствую всех наших болельщиков здесь на трибуне. Сегодня очередная интереснейшая гонка, она проходит в формате гонки преследования. На самом деле вам очень-очень повезло, вы сейчас воочию увидите то, что практически никто и никогда не видит. Гонки преследования в ориентировании спортивном на высочайшем уровне практически никогда не проходят. Сегодня за ходом дистанции нам будет помогать следить не только видеокартинка, которую мы уже и накануне с вами видели здесь на экране, но и так называемая GPS-трансляция, где в таком вот графическом режиме, в графическом формате мы будем с вами наблюдать, как перемещаются спортсмены на дистанции. Я вас уверяю, будет очень и очень интересно. Разрывы между спортсменами по итогам спринтерской гонки, которая состоялась накануне, минимально. Это значит, что уже первая часть, может быть, на первой части дистанции что-то поменяется. И самое главное, мы с вами все это на экране, на мониторе сможем увидеть. Ну а что касается старта, первые спортсмены, в данном случае вчерашние чемпионы, сегодняшний первый бип нашего второго дня соревнований, Станимир Беломажев из Болгарии, уже готовится к старту, подходит к первой предстартовой линии. So it is 4 minutes left to the start of first runners. Dear participants, pay attention that during the start seconds will be announced. And you can start when your start second will be announced.
Please pay attention, don't start before your starting time. Okay, once again, people, the start seconds will be announced by the judge. Don't start before to listen your start second, please. Three minutes to the start. Please, all the participants, pay attention to be on your start position. Check your SI card and be ready to take start according to your start time. Two minutes to the start. One minute to the start. Thirty seconds to the start. Start. Five. Twenty-one. 30. 43, 44, 47, 50, 51, 57, 130. 121.
137. Forty-seven, 48, 51, 213. 23. 35. 52. 51. 05. 09. 54. 10 minutes before the women start, so we invite you for the GPS. 10 minutes before the women start, be careful. We invite you for the GPS. 5:30. 5:30. Women, be careful less than 10 minutes before you start. 6. 6:30.
So the last runner in men's competitions take start. And now, please, all the women, it is less than 10 minutes to the first start. And now you can see the GPS tracking to the first control. К сожалению, сейчас, наверное, сложно разобрать инициалы по экрану, но я думаю, что сейчас все прекрасно могут убедиться, куда, смогут увидеть, куда, кто, зачем едет. Мы сейчас прекрасно видим, что примерно одинаковый вариант движения выбирают у нас все спортсмены. Такая вот вереница из спортсменов у нас образовалась, и мы отмечаем, что довольно большая плотность у нас между атлетами, и сейчас, к сожалению, разглядеть довольно сложно при таком масштабе, но те, кто смотрит, наверное, интернет-трансляцию, им все гораздо проще, здесь просто экран довольно большой. Сейчас попробуем тоже здесь разобраться. Мы можем разглядеть, что Станимир Беломажев у нас по-прежнему лидирует. Ну а дальше у нас довольно серьезная группа преследований. Я напоминаю, что между первым и вторым участником у нас был 5-секундный интервал. Дальше 21 секунду отставали у нас третий и четвертый стартующие. Соответственно, Томас Хотра и Якоб Шкода. И мы можем отметить, что они с такую вот плотную группу уже собрались, смогли подтянуть спортсмены, которые стартовали у нас позже. Вот чем интересна гонка преследования. Вот чем интересен данный вид соревнований. Тем, что борьба происходит очно, и кому-то из спортсменов, возможно, чуть ускорившись, уже, что называется, сесть на хвост тому спортсмену, который стартовал раньше. Но, с другой стороны, конечно, тоже не наесться. Главная задача, что называется, бежать в свою силу для того, чтобы этих сил хватило на дистанцию. Дистанция сегодня довольно длинная все-таки у мужчин. При оптимальном выборе варианта движения 9 километров 400 метров она собой представляет. И время, которое закладывают организаторы на победителя, 35-38 минут, а это значит, что уже примерно через полчаса, а даже меньше, мы узнаем, кто же у нас пересечет первым финишную линию. Я еще раз напоминаю для болельщиков, что сегодня гонка преследования. Мы готовимся через 30 минут уже приветствовать спортсменов на финише. И чуть раньше, там, смотрите, опять у белого кирпичного здания опять висит смотровой контрольный пункт. Там тоже сегодня спортсмены будут непременно проходить. И, таким образом, мы такие небольшие финишные разборки будем с вами наблюдать. Ну и затем здесь, соответственно, на финишной прямой будем поддерживать спортсменов. И я напоминаю, что в гонке преследования у нас те, кто пересекает финишную линию первыми, те и выигрывают. It is 5 minutes left for women's starts. And according to GPS tracking, we can see that now number 2 is leading in men's competitions. It is Юрий Языков from Belarus, but we can see that all the group are running together, and so that means that everything will be decided close to the finish. Вы обратите, пожалуйста, внимание, уважаемые болельщики, те, кто, может быть, не так часто сталкивается со спортивным ориентированием, посмотрите, циферка номер 1 и циферка номер 2, пункты 31 и 32 представляли собой что-то единое, да, в одном месте располагались. Дальше пункт номер 34, он у всех разный. And now you can see that Stanimir Belomazhev take quite another way to the control number 3. And it seems that he will be the first on this control. He chose quite another way, but it was seems to be the best way. Сейчас обратите внимание, что Станимир Беломажев выбрал совсем другой путь движения на пункт номер 3 по отношению ко всем другим спортсменам, и похоже, что он очень сильно упрочит свое лидирующее положение. Вот уже он подходит к третьему контрольному пункту и будет там первым с лидером, явно упрочит свое лидерство. Сейчас уже 4 минуты, констатируем 4 минуты до старта женщин. 4 minutes before the women start. Yes, really, Stanimir is now on the control, and you can hear, see there that it is a clear leader for Stanimir Belomazhev.
На этом контрольном пункте номер 34 спортсмены несколько раз окажутся. Всего же 20 контрольных пунктов у нас сегодня. 23 контрольных пункта сегодня у мужчин. Three minutes for women to the first start. It is about 15 seconds for Stanimir Belamazov leading on the control number three. Меньше трех минут остается до старта первых женщин. Less than three minutes before the women start. So today the first will be start by Sonia Morski from Finland. Sixth seconds later, Mira Kaskinen from Finland also. 17 seconds. Daisy Kudre from Estonia. 31 seconds. Evely Kasiku from Estonia also. 36 seconds. Sanna Pusa, Finland. 37 seconds. Anna Ulvensson, Norway. 14 seconds. Anastasia Neverova, Russia. 51 seconds. Anna Vyborneva, Russia. 54 seconds. Natalia Ignatova, Russia. 58 seconds. Elizaveta Moiseeva, Russia. 1 minute 10. Katerina Neymanova, Czech Republic. 1 minute 13. Maria Petrushko, Russia. 1:20. Johanka Simkova, Czech Republic. 1:23. Marta Olvenson, Norway. 1:34. Veronika Kartelova, Russia. 2:03. Kaisa Sander, Estonia. 2:44. Emma Maria Bergström, Sweden. 30 секунд до старта. Большая просьба к болельщикам. Поддерживайте тех спортсменов, которые на дистанцию ходят. Для них это очень важно. 30 seconds to the start. Start. Six. Seventeen. 31, 36, 37, 40. Fifty-one, 54, 58. 10, 13, 20, 23,
34. Three. Forty-four. Five. Seven. Nineteen. Nine and 30. Twenty. Болельщики, вы здесь? А мы вас не слышим. Мы вас не слышат японские спортсменки, которые стоят на старте. Чуть немного им осталось подождать до стартового времени. 20-30! Давайте, давайте, давайте! Замерзли вы, замерзли спортсменки! Twenty-one. Start.
So the last sportsman in our competitions take start, and now we can concentrate on the battle on the course. I hope that very soon we can see the picture from the GPS and we can see what is the situation on the course for men. Ну что ж, у нас закрылся старт, а это значит, что за это время у нас мужчины успели уже преодолеть больше половины дистанции. Давайте разбираться с тем, что у нас происходит в GPS-трансляции. Я понимаю, что, наверное, не очень просто тем, кто этого никогда не видел. Вы видели, наверное, в середине был пункт номер 34, а вокруг него располагалось сразу несколько контрольных пунктов. А что это значит? Это значит, Валентин, мне это называется бабочка. Есть центральный пункт, вокруг него несколько пунктов располагается, и вариант движения у спортсменов может быть разный. Всего 4 варианта дистанции у мужчин, то есть не совсем идентичную дистанцию они проходят. То есть просто догнать спортсмена, который стартовал перед тобой, и ехать за ним, как в тех же лыжных гонках в ориентировании, конечно, не получится. Поэтому здесь нужно быть очень внимательным и правильно распределять свои силы. Пока стартовали женщины, мужчины уже, будем надеяться, успешно преодолели первую бабочку вокруг контрольного пункта номер 34. Сейчас мы видим, что у нас спортсмены опять плотной группы, но за исключением нашего лидера Станимира Беломажева, который, вот видите, красная точка, она заметна впереди. И сейчас Станимир, а следом за ним через некоторое время и все остальные спортсмены доедут у нас до очередной бабочки. Опять же, здесь будут разные варианты движения у спортсменов. Кто-то будет преодолевать 49-й, 40-й, 47-й контрольный пункт, кто-то будет преодолевать эти же контрольные пункты, но в другом порядке. Вот в этом вся сложность, в этом как раз и интерес спортивного ориентирования и конкретно, конечно же, интерес гонки преследования. 23-24 минуты прошло с момента старта. Это значит, что примерно через 10-15 минут здесь спортсмены у нас уже будут на финише появляться. И мы видим, что на последней трети дистанции нас с вами ждет очень и очень интересная борьба, пока спортсмены идут довольно плотно. Оцените, пожалуйста, то преимущество, которое Станимир Беломажев себе уже обеспечил. Вот он уже крутится по этой бабочке, а основная группа, плотная группа спортсменов только-только сюда подходит. И сейчас заметили такой вот встречный вариант у нас движения небольшой у спортсменов, потому что Беломажев уже преодолевает как бы вторую петлю, второй круг, а основная группа преследователей только-только к этой бабочке подъехала, только подъехала к центру этой бабочки. И первый номер у контрольного пункта, первый номер у кружочка. Именно так контрольный пункт выглядит на карте у спортсменов. Первый – это порядковый номер, и второй, соответственно, это, что называется, имя контрольного пункта, чтобы спортсменам было проще ориентироваться и соотносить, тот ли контрольный пункт, который им нужен, к нему ли они приехали. Ну и нам, соответственно, тоже для информации. Я лишь напомню вам, что всего 23 контрольных пункта у мужчин сегодня на дистанции. Что касается женщин, то их чуть меньше. Их сегодня будет 15. И расчетное время победителей 25 минут. Соответственно, практически одновременно у нас на финише окажутся и мужчины, и женщины. Так что здесь в финишном створе будет все очень-очень интересно. Now we can... Ну, немножко разобрались с тонкостями спортивного ориентирования. Разобрались. Пытаемся следить за картинкой на экране, когда она появляется. Женщины тоже. Что касается женщин, то там сегодня тоже 4 варианта движения. Все непросто, как казалось бы на первый взгляд. Опять же подчеркну, догнал и поехал, так не получится. 4 разных варианта дистанции сегодня мужчинам судьи приготовили. И 4 варианта у женщин сегодня будет. Ну а режиссер телетрансляции обращает внимание уже на смотровой контрольный пункт. Мы можем
можем воспользоваться бонусом. Мы видим его своими глазами, смотрим слева от трибуны, и там в очень скором времени может и должен уже показаться лидер наших сегодняшних соревнований, первый чемпион чемпионата мира по спортивному ориентированию на лыжах среди студентов, болгарин Станимир Беломажев, который мы прекрасно с вами видели, как он двигался на третий контрольный пункт, когда все выбрали так называемый правый вариант, а Станимир поехал левым вариантом и за счет этого более правильного, более оптимального варианта сумел достаточно много выиграть у группы преследователей и, соответственно, вырваться в лидер, и пока он в одиночку преодолевает дистанцию, и пелотон, группа преследователей, догнать, приблизиться к нему не может. Всего 5 секунд, я напомню, было у Станимира преимущество над белорусским атлетом Юрием Языковым, и сейчас Юрий, конечно же, вынужден уже довольствоваться местом в группе преследователей, ну а Станимир в одиночку борется с этой непростой погодой. А что еще хотелось бы отметить? Лидер в свою очередь, конечно же, тоже непросто, потому что мы видим, что идет сейчас довольно интенсивный снег. Он идет по так называемому свежаку, и, соответственно, условия скольжения гораздо хуже. Ну а тем, кто будет у нас перемещаться позади, в дальней части пелотона, им будет и по скорости немножко проще, и при выборе вариантов, когда вот закончится вот эта бабочка, спортсмены у нас выйдут на единую траекторию, будут брать одни и те же контрольные пункты в той же последовательности, они уже имеют богатый опыт, смогут, конечно, ориентироваться туда или не туда накатана лыжня, ну и, соответственно, такая вот небольшая подсказочка у спортсменов будет. Да, немножко подпейтесь. Now we can see Stanimir Belomazhev. He's finishing this part of the course with butterfly. And now he's coming to the control number 18, I think. И сейчас еще одно такое уточнение, чтобы нам было проще соотносить то, что мы видим на экране, и то, что мы с вами видим на местности. Я обращаюсь, конечно же, сейчас к тем болельщикам, которые здесь в центре соревнований находятся. Номер 43 нам показала камера. Мы хорошо видели, что смотровой контрольный пункт сегодня 43-й номер имеет. И, соответственно, когда на карте мы увидим номер 43, мы увидим, что Станимир Беломажев в данном случае к нему приближается, мы можем смотреть налево и, соответственно, следить за перемещениями спортсмена своими глазами в реальном времени. Now we can see Станимир Беломажев leading and coming to the control number 41. And then we shall waiting him for the spectator controls, which will be number 43. Till now, the leader is moving for 29 minutes and 35 seconds. And we know that the time for winner must be about 35, 38 minutes. That means that very soon we can see Stanimir here on the stadium for the spectator control. И есть небольшое отличие еще, прошу прощения, по сравнению с предыдущей дистанцией. Когда мы с вами вчера на смотровом контрольном пункте видели спортсменов, он практически сразу, буквально через несколько минут оказывался у нас на финише, то сегодня дистанция более длинная, и этот контрольный пункт, в данном случае 43-й, который мы с вами видим, это примерно третья дистанция. Мужчинам еще 3 километра предстоит преодолеть до финиша. То есть, опять же, на этом смотровом контрольном пункте далеко не все решится. Еще треть дистанции спортсменам предстоит бежать. А что касается женщин, не забываем и про них, они у нас также стартовали. Примерно в 11:40 предполагаем мы увидеть их уже на финише. 25 минут закладывают организаторы на дистанцию для лидеров среди женщин. То есть одновременный финиш мы практически с вами увидим. Ну а сейчас все внимание, я судя по звукам, на 43-й смотровой контрольный пункт, где сейчас лидер проходит. Stanimir, and here we can see him, Stanimir Belomazhev, the leader of our race, pursuit race. Stanimir Belomazhev has passed the control, and on the second positions will be Tera Linnemäe.
Еще раз напоминаю, что тот, кто первый, тот и первый. Сегодня ориентироваться довольно просто. Гонка преследования. Станимир имел небольшое преимущество, всего 5-секундное. И смотрите, насколько существенно он его сумел увеличить. И мы видим, гонка приближается текущий спортсмен, который занимает текущее второе место. Это Тера Линнаймаа из Финляндии. Тера Линнаймаа was second on the spectator control, and he take one place, and now the third Юрий Языков, and also a big group of runners coming together. They will be battling for the silver and bronze position, because till now we have clear lead of Stanimir Belamajan from Bulgaria. А что касается Тера Линнаймаа из Финляндии, который у нас вторую текущую позицию занимает, отметим, что здорово он прошел первые две трети дистанции. Он проигрывал Станимиру Беломажеву 51 секунду, на старте было 12-м, и сумел чуть-чуть к Станимиру приблизиться и отыграть 10 позиций. Это очень и очень существенно. Мы приветствуем Станимира здесь на финише. Спокойно, спокойно он может позволить себе финишировать. Браво! Now we can see Stanimir Belamajev on the finish. Clear win for Stanimir. It was very nice race. He can take very good route choice on the course number from 2 to 3. And it was clear, and now we can see the battle for the silver and for the bronze position. Мы поздравляем серебряного призера и следим за борьбой за третью позицию. And the battle for the bronze medal. And on the bronze positions, it is runner number 6, Jussi Tala from Finland. He managed to catch the leaders before him and take the bronze medal. Приветствуем, приветствуем наших спортсменов. Да, сейчас места в первой десятке уже распределены, но остались спортсмены на дистанции, остались мужчины на дистанции. Мы продолжаем их приветствовать. И, конечно же, не забываем, что скоро, очень скоро здесь, на смотровом контрольном пункте, у нас появятся и девушки. We're waiting for Mira Kaskinen from Finland, leading in women competitions. And very soon we shall see her on the video control. А мы сейчас с вами могли воочию убедиться во всей непредсказуемости, при, казалось бы, простоте гонки преследования. 4 и 18 номер у нас финишировали бок о бок. Я у Якуба Шкоды из Чехии не задалось это преследование. Но и отмечаем результат Сергея Шалина из России, который здорово поднялся в этой гонке преследования. В 18-м он стартовал. Now we can see runners coming from men competitions, and here is the leader of women competition. Finish, finish, но внимание на финиш! Лидер женских соревнований, чемпион женских соревнований, мы в этом не сомневаемся, победно вскидывает руки Мира Каскинен. Мира Каскинен from Finland, now coming to the finish with a winning result for this pursuit race. Быстрая гонка, скоротечная гонка, интересная для зрителей, интересная для спортсменов. Мира Каскинен вторую ходила на дистанцию с 6-секундным отставанием от подруги по команде Сони Морски. И вы посмотрите, какое преимущество удалось ей привести всем остальным своим преследовательницам. Только что мы видели спортсменку из Норвегии Анну Улвенсон здесь на смотровом контрольном пункте.
И сюда же уже домчались еще две девушки из Финляндии. Одна из них вчерашняя чемпионка Соня Морски. We can see that in women competition everything was very, very mixed, and on the second position on the video control was Anna Andersen from Norway, and now we're waiting her in the finish. Да, ждем с большим нетерпением спортсменок, которые у нас претендуют на данный момент на вторую, на третью позицию. Пока Мири Каскинен здесь. Не сказать, чтобы скучно, чемпионам скучно на финише не бывает, но я думаю, ей так же, как и нам, интересно узнать, кто же следом за ней и, главное, с каким отставанием пересечет эту финишную линию. We can see the second runner for the finish in women competition. Zanna Ulvensson from Norway taking the silver medal for the pursuit race. Анна Ульвенсен, серебряный призер наших соревнований. Поздравляем Анну с медалью, первой медалью на этом чемпионате мира среди студентов. Для спортсменки вчера не все удалось, вчера были некоторые технические проблемы. Я думаю, что для Анны Ульвенсен эта медаль очень и очень важна. Ну а мы ждем бронзового призера наших соревнований. Now we can see Соня Морски from Finland. She decided to punch once more on the last control, and now she is on the finish on the bronze position. Sanna Pusa у нас финиширует. Sanna Pusa, Финляндия. Now we can see many, many runners coming to the finish together. А у нас есть существенные, очень существенные изменения. У нас не все в порядке с отметкой у Миры Каскинен. А это значит, что у нас Наталья Игнатова, скорее всего, будет бронзовым призером. Если никто сейчас не успел еще финишировать. Наталья Игнатова, Россия, финиширует по порядку четвертой, но по факту должна она третья оказаться в протоколе. Мира Каскинен, Финляндия, спортсменка, которая первой финишировала, ошиблась, она будет дисквалифицирована. Мы говорили с вами о том, что в спортивном ориентировании очень важно быть внимательными и смотреть на номера контрольных пунктов и брать те контрольные пункты, которые только тебе нужны. У Миры Каскинен была ошибка одна, но весьма существенная ошибка, которая лишит ее золота чемпионата мира. So juries find the problems with punching for Mira Kaskinen, and that means that she may be disqualified, and that means that the winner of today's competitions can be Anna Ulvensson from Norway. We can wait for some time to have all the results from the jury, and then we can announce who will be the winner for women competition. We have no problems, according to jury information, for men competition, but in women competitions there was some problems with punching for Mira Kaskinen from Finland. А тем временем Степан Жуков, спортсмен из России, дистанцию закончил. К сожалению, не удалось ему подняться существенно выше после вчерашней 16-й позиции. И Мария Петрушка закончила дистанцию. Еще одна спортсменка из России. Все меньше и меньше спортсменов у нас остается на дистанции. Это значит, что все ближе и ближе мы к цветочной церемонии награждения. Поэтому, уважаемые болельщики, большая просьба не расходиться, дождаться того момента, когда на нашу сцену смогут подняться сильнейшие спортсмены и спортсменки. Будем награждать шестерку лучших. Ну а до этого момента, конечно же, судьям необходимо времени для того, чтобы составить верный окончательный итоговый протокол. Прецедент уже один есть. Мира Каскинен, к сожалению, была снята судейским решением за неправильное прохождение дистанции. Будем надеяться, что все остальные с дистанции справились на отлично. И мне подсказывает технический делегат наших соревнований, официально уже дисквалифицирована
So we had information from the jury that Mire Kaskinen was disqualified for mistake in punching during the course. And now we're waiting for official results, because now everything must be checked by juries, and then we can announce the final results for men and women course for pursuit race. Да, бывает и такое в спортивном ориентировании. Подобные дисквалификации по понятным причинам случаются, наверное, чаще, чем в других видах спорта. Все-таки в остальных дисциплинах чаще спортсмены дисквалифицируются за какое-то не совсем спортивное поведение и нарушение правил. Мы приветствуем на финише российского ориентировщика Евгения Осина. И здесь же поздравляем с завершением дистанции Йоханку Симкову из Чехии. Чешскую республику спортсменка представляла и не совсем задалась у Анны Выборновой. Сегодняшняя гонка преследования, к сожалению, не сумела она подняться со своей восьмой позиции, которую она завоевала накануне. Но спорт есть спорт, гонка есть гонка, побеждает сильнейший. И в данном случае побеждает тот, кто не только силен, но и тот, кто верно преодолел дистанцию. Елизавета Моисеенко финиширует. Елизавета Моисеенко, Россия. И здесь же Андерс Саал, Эстония. Приветствуем его на финишу, завершает спортсмен гонку. И смотрите, предфинишный контрольный пункт, смотровой контрольный пункт. Прошли еще у нас две спортсменки. Судя по всему, одна... Идет у них локальная борьба за позицию в итоговом протоколе. Ну что приятно, у нас спортсмены и спортсменки не сдаются, несмотря на то, что у нас золото, серебро и бронза, и даже позиция шестерки сильнейших уже разыграна. Вот мы видим на нашем экране, как продолжают бороться с девушки. И здесь в финишном своре у нас очередная борьба, которая завершается в пользу спортсменки из Швеции. И двух девушек сейчас ждем в финишном створе. Вот они появляются, и вот она, обещанная борьба на финише. В пользу спортсменки по 116-м стартовым номерам, а в пользу Кайсы Садеры из Эстонии эта локальная борьба завершается, но борьба за места на пьедестале, почет и борьба за попадание в шестерку сильнейших у нас уже завершилась. И для российских болельщиков есть приятная новость. Так как другой информации о сути не поступало, мы Наталью Игнатову поздравляем с бронзовой медалью этого чемпионата. Красивый финиш в исполнении спортсмена из Белоруссии Александра Рожкова. Первая медаль есть у сборной команды России. Первая золотая медаль у Норвегии. Я имею в виду сейчас женскую часть соревнований. Анна Улвенсен, у которой не все получилось в гонке накануне, в спринтерской гонке, заняла она шестую позицию. И сегодня она сумела переместиться на первое место. Просто здорово провела эту гонку. Ну а вчерашняя чемпионка женских соревнований Соня Морски у нас вторым местом довольствуется. Довольствуется Наталья Игнатова из России на третьей позиции. Дальше дружно финишировали у нас девушки из Белоруссии.
На финише у нас еще одна белорусская спортсменка Дарья Языкова. Нет, прошу прощения, уже залипли немножко листочки. Это спортсменка из Болгарии Антуанетта Дяксова. Поздравляем ее с финишем и с большим нетерпением ждем в финишном створе, конечно же, спортсменов из Японии, которых мы так дружно и весело поддерживали с вами на старте. Я надеюсь, что также дружно и весело будем поддерживать их с вами и в тот момент, когда они будут у нас завершать дистанции. Но, к сожалению или к счастью, этого времени нужно еще подождать. Японские спортсмены борются как могут, стараются как могут. И, собственно, главный девиз любых соревнований не победа, а участие. В частности, именно им руководствуются японские спортсмены. На самом деле, не только сюда, но на самом деле японскими атлетами нужно восхититься, нужно за них порадоваться, потому что, несмотря на то, что, быть может, не в самой лучшей спортивной форме они находятся и, мягко говоря, не всегда борются за места на пьедестале почета, но они регулярно продолжают приезжать на соревнования, в частности, по спортивному ориентированию, набираться опыта и, кто знает, может быть, в каком-то, ну, может быть, даже не очень отдаленном будущем японские спортсмены все-таки сделают такой существенный шаг вперед. А пока у нас на финише небольшое затишье, я напоминаю, что нас еще ждет с вами цветочная церемония награждения. Большая просьба не расходиться, тем более, что на пьедестал почета у нас сегодня будет подниматься и представительница нашей сборной, сборной команды России. Да, наверное, местные болельщики немножко расстроены, что нет той россыпи медалей, которую мы зачастую ждем от своих спортсменов. Но объясняется это довольно просто, что у нас такая вот настоящая студенческая дружина выставлена. Конечно же, в сборной России есть и титулованные, и маститые лыжники, ориентировщики, но не выступают они здесь. И мы, конечно же, радуемся за резерв нашей команды, которые стартуют здесь, в Алексине. So now we can announce preliminary results for men's competitions. And Stanimir Belamazhev, the winner of yesterday's competitions, and he was the first on the finish with a 24 margin behind Tero Linnemäe from Finland. And on the third position, Raivo Kivlienks from Latvia. Fourth, Yuri Yazykov from Belarus. You know that he was starting on the second positions, but lost places. On fifth place, Tuomas Kotro from Finland. And on sixth place, Sandra Trutman from Switzerland. And Sergei Shalin take seventh position. And please, important information. The flower ceremony will be in 12 o'clock. Important information for all runners and officials. The flower ceremony will be on 12 o'clock. And in women competitions, we have Anna Ulvinsson from Norway taking gold medal in today's competition. Sonja Morskin from Finland. Silver medals. Natalia Ignatova from Russia has a very good race today, and she managed to take the bronze medal. Daisy Kudry from Estonia, fourth position. Evely Kasiku, Estonia, fifth. And Veronika Kartelova from Russia, sixth position. So we have all the results for the flower ceremony ready. And the flower ceremony starts in 12 o'clock. Please, all the runners and officials, be ready for the flower ceremony in 12 o'clock.
Мы приветствуем очередного участника, очередную участницу на финише. Thank you for your race. Ну а мы через меньше чем через 10 минут начнем церемонию награждения. Как только от свежевыпавшего снега будет очищена наша сцена. Приятно радует нас погода, когда приезжали сюда. У всех возникали подозрения, достаточно ли снега в лесу. Организаторы сделали все возможное, чтобы даже несмотря на такое бесснежье, соревнования прошли на очень высоком уровне. Но сейчас погода снежку нам подсыпала, в том числе и на сцену. Итак, 12 церемония награждения. Награждаем женщин и мужчин. Анна Улвинсен, Норвегия, первое место. Соня Морский, Финляндия, второе. Наталья Игнатова, Россия, третье. Дейзи Кудри, Эстония, четвертая позиция. Эвли Кастику, Эстония, пятая. И еще одна россиянка, Вероника Кортелева. Кортелева, прошу прощения, шестое место. Что касается мужчин, то Станимира Беломажева поздравляем уже со второй победой. Здесь на тульской земле Теро Линнаймая, Финляндия, второе. Евленис Райва, Латвия, третья позиция. Юрий Языков, четвертая. Томас Котра, Финляндия, пятая. И Сандра Трутмана, Швейцария, шестое место. Продолжают финишировать спортсмены. Ждем их с большим нетерпением на финише. И сразу же после этого начинаем цветочную церемонию награждения здесь на сцене. В самое ближайшее время она состоится.
Большая просьба к спортсменам уже подходить к зоне награждения. Dear sportsmen, we invite you for the flower giving ceremony. It will start in some minutes. Ну, а что касается болельщиков, важная информация для вас. Attention to all the participants. We have got the new results. There was some points missed. And very soon we can tell you the final results of today's race. And they are changed. And we have another prizes. So please wait a little bit for the final results, which we have got only a second below. Еще у нас есть небольшие изменения в результатах, так что ждем последних уточнений, ждем итоговых протоколов. И сразу после этого начинаем, уважаемые спортсмены. Есть изменения у нас в итоговом расположении. В протоколе результатов. Будьте, пожалуйста, внимательны, ждем последнюю информацию и начинаем церемонию награждения. New information about final results. Anna Ullensen, Norway, the first place. Sanna Pusa, Finland, second place. Sonia Morski, Finland, third place. Fourth place, Natalia Ignatova, Russia. Daisy Kudre, Estonia, fifth place. And sixth place, Evely Kasiku, Estonia. And men's results, Stanimir Belomazhev, Bulgaria, the first place, the second place, Tero Linnemaa, Finland, Finland, Yuri Jussitalo, third place, fourth place, Raivo Kivlenis, Latvia, Belarus, Yuri Yazykov, the fifth place, and the sixth place, Finland, Tuomas Kotro. We invite the sportsmen to the flower giving ceremony. Мы приглашаем спортсменов на цветочную церемонию. We invite sportsmen to the flower giving ceremony. Внимание, Сергей Сибелев, подойдите, пожалуйста, в зону награждения вместе с микрофоном. Сергей Сибелев, подойдите, пожалуйста, в зону награждения вместе с микрофоном. Анну, надо
sille Tuomakselle, onko se jossain siellä tai siellä kopiset tuonne kukitukseen nyt heti. No varmaan se Dear sportsmen, we invite you to the flower giving ceremony. Please come here. Раз, два, три. Сергей Сибелев, подойди, пожалуйста, в зону награждения вместе с микрофоном. Сергей Сибелев, подожди, пожалуйста, в зону награждения вместе с микрофоном. For the prize, flower ceremony will start in a few minutes. We have all the results ready. So we shall start flower ceremony with women competition. So we invite Anna Ulvensson, Norway, Sanna Pussa, Finland, Sonia Morski, Finland, Natalia Ignatova, Russia, Daisy Kudre, Estonia, and Evely Kasiku, Estonia, come to the ceremony. Павел Тёмкин, у тебя микрофон второй. Дай, пожалуйста.
So, the flower ceremony for the second day of University Ski Orienteering Championships will start in a minute. Today we have Pursuit. And the flowers will be awarded by Brian Port. Dmitry Kiselov, FISU representative. Alexander Bliznevsky, Russian Orienteering Federation vice president. Roland Helbert, SKIO commission representative. Tula State University representative. And Ivan Aglichev, Viktor Aglichev, Viktor Дмитрий Киселев, представитель ФИСУ, награждает бронзового призера Сони Морски, чемпионку спринта, и бронзового призера Наталью Игнатову. Поздравляем с четвертым. Александр Близневский награждает спортсменку. Удре, Эстония. Flowers are awarded by Виктор Агличев, Tula Regional Orienteering Federation President. Президент Тульской Федерации спортивного ориентирования Виктор Иванович Агличев награждает спортсменку, которая заняла пятое место. Это Дейзи Кутри из Эстонии. Sixth place, Evely Kasiku, Estonia. Flowers are awarded by Marina Suhanova, representative of Tula State University. Шестая позиция сегодня у еще одной представительницы Эстонии, Эвели Касику. Награждает ее Марина Суханова, представительница Тульского госуниверситета. Мы поздравляем девушек с отличной гонкой, преследования во второй день чемпионата мира по спортивному ориентированию на лыжах среди студентов здесь, в Алексине, и, конечно же, фото на память. And now photo from for the memory with winners and the prize givers. So please, total cheese, everybody. Болельщики, где ваши крики? Не слышно. Мы поздравляем призеров сегодняшней замечательной гонки преследования. И, конечно, поздравляем чемпионку Анну Улвенсен, Норвегия, еще раз с победой. Девушкам спасибо. Для них теперь гонка преследования завершена окончательно. Получены награды, вручены цветы. Ну и мы переходим ко второй части нашего сегодняшнего награждения. Награждать будем мужчин. And now we invited the winners of men's competitions. Станимир Беломажев, Тера Линдемя, Юрий Уситала, Райва Кильниекс, Юрий Языков, Томас Котро. Мы приглашаем мужчин. First place and second gold medal for Станимир Беломажев, Bulgaria. Первое место. Станимир Беломажев теперь становится двукратным чемпионом первого чемпионата мира среди студентов по ориентированию на лыжах. Flowers awarded by Brian Portius, IOF president. Silver medal for Tero Linnemaa, Finland.
Тера Линнемайер занимает второе место. Церемонию награждения проводит Роланд Хелберг, представитель Международной федерации спортивного ориентирования. Roland Helbers, KIO Commission member of IOF, awarded flowers for the silver medals. And on the third place and bronze medal, Yuri Uusitalo, Finland. Yuri Uusitalo, Финляндия, третье место. Церемонию награждения проводит Дмитрий Киселев. Дмитрий Киселев from FISU, making this flower ceremony for Yuri Uusitalo. And on the fourth place, Raivo Kinlieks, Latvia. Kilvins, Raivo, Latvia. Четвертая позиция. Александр Близневский, представитель Российской Федерации спортивного ориентирования, проводит церемонию награждения. Александр Близневский, Russian Orienteering Federation Vice President, awarded flowers for the fourth place, Raivo Kinlieks. On the fifth place, Yuri Yazykov, Belarusia. Белорусский спортсмен Юрий Языков, пятое место в гонке преследования. Flowers are awarded by Viktor Aglichev, Tula Region Orienteering Federation President. Президент Тульской Федерации спортивного ориентирования Виктор Агличев проводит церемонию награждения. And sixth place for Tuomas Kotro, Finland. Flowers will be awarded by Marina Suhanova, Tula State University. Шестое место. Финляндия. Tuomas Kotro. Марина Суханова, представитель Тульского государственного университета, проводит церемонию награждения. And now please photo together. Так, болельщики, где ваши аплодисменты? Вот, вот, вот. И еще раз. И третий раз. О-о-о-о-о-о-о-о. Мы видим на сцене счастливейшего Станимира Беломажева. Он, вошедший в историю, уже двукратный, как минимум, двукратный чемпион по спортивному ориентированию на лыжах среди студентов. Впереди еще два соревновательных дня. Кто знает, сможет ли повторить свой успех Станимир? Кто знает, кто поднимется в дальнейшем на пьедестал почета? У нас есть возможность увидеть это своими глазами, узнать первыми. В воскресенье и в понедельник продолжение чемпионата мира. Ждем вас здесь, в центре соревнований первого чемпионата мира по спортивному ориентированию на лыжах среди студентов. Приглашаем. So tomorrow we have a rest day, and all the runners will have some excursions to Tula City. And also they will prepare for the next start mixed relay, which will be held there the day after tomorrow. And now we see the last runner on the finish. Все внимание на финиш! And аплодисменты, аплодисменты for Japanese runner on the finish. Now we have everybody here in the finish, and now we can announce our competitions ended. Yes.
years. We can't help falling in love with you. Infinitely white and longed for, frosty and snowy, often harsh, but always magnificent in its formidable power. Winter. This is what gives the word Siberia its true meaning. Winter. Our way of life and a source of our strength. This is our winter. In the middle of Russia, within the heart of Siberia, where the giant Yenisei breaks the shackles of the Sayan Mountains, we built our beautiful city. Strong, like a real Siberian, and businesslike, as all big cities, but always young. Krasnoyarsk. We are growing, building bridges connecting our riverbanks and bridges connecting people and nations. Experiencing the mysteries of nature, we discover ourselves. We are studying. We are living. Remote and mystical for the whole world. But for us, Siberia is just home. A land of breathtaking beauty. The land we know and love. We understand the delight and wonder of our guests. We are near everyone who wants to see, feel, and discover Siberia with us. These will be the most important days of the year. Days of snow, ice, days of passion and victories. University, soul of Russia, Siberia, Krasnoyarsk, Winter Universiade 2019. This is our winter. Real winter.